невиданной красоты. Много животных там стало водиться. Змеи, слоны, черепахи и птицы. Вот вам подарок. Люди, владейте, землю спашите, хлебом засейте. Всем доверяю вам я отныне. Вы берегите эту святыню. Взгляни на глобус, шар земной, ведь он вздыхает, как живой. И шепчут нам материки, и береги нас, береги. Дубовых рощ и леса, роса на травах, как слеза. И тихо просят родники, ты береги нас, береги. Дерево, трава, цветок и птицы не всегда умеют защититься. Если будут уничтожены они, на планете мы останемся одни. Что случилось? Что забылось? Что сломалось? На земле уже природы не осталось, и живем мы в окружающейся. Все сильнее, еще и будут траты, худо с флору и с фауной разлад. А в салатах, говорят, ни нитраты, ни нитриты в каждой рыбе не сидят. Все труднее год от года, и понятно, даже комару. Или будем мы греть свою природу, или вылетим в озонную дыру. Люди, люди, что ж вы сделали с планетой? Сами бросились на кожаных путей. Ведь другой такой нигде на свете нет, да и нет у природы запчастей. К обеду. Нету мяса, нету хлеба, нету каши с молоком. Есть завод и есть мука. С печем, как головка. А воды-то где возьмем? Сходим к пруду, принесем. Что ты, тронулась умом? Мы же ее давно не пьем. Рыбу дохнет, нечто мы, на глазах у всей страны из отравленной водицы колобка испечь должны. И взялись они за дело, и работа закипела. Автострада пролегает и всю живность в водоеме каждодневно отравляет. И жалея деда с бабкой, ночью я с припечки слез и помчался без оглядки в темный-темный страшный лес. Съешь меня скорее, дружок! Боже, съел ты пирожок! Съешь меня, волчок, скорее! Посмотри, я колобок! Если съем, а диареи, я умру тогда, дружок! Мне так осталось мало, ты в закуренном лесу! Не теряй ты время даром, а иди ищи лесу! Только на исходе ночи я нашел лесу! Испугался очень-очень, разглядев ее красу! Очень грустная девица, в шубе цвета огурца. Горько плакала лисица в ожидании конца. Съесть тебя должна, конечно, но едва ли я смогла. Только-только от пожара еле ноги унесла. Паренек в лесу укрылся от родителей своих. Сигарету накурился и огурок бросил. Псих. От беспечности такой костер случается большой. Огонь с таким безумным буйством миг по деревьям побежал, и по стволам, и по верхушкам все на пути своем сметал. И какая тут еда, с экологией беда, и почти совсем убита вся природная среда. Ты катись домой, болезный, возвращайся, колобок. Пусть хоть горький, но полезный, люди извлекут урок. Опомнись, вздрогни, человек, недолог на земле твой век. Ну что после себя оставит, и чем себя мы здесь прославим? Убиты птицы на заре, лесами темными огнем. И свалка мусора и огромная, или атмосферой зловонной. И речка с мёртвой плотвой, полями с выжженной травой. Ты, человек, и любя природу, хоть
хоть иногда ее жалей. Она твой старый добрый лекарь. Она союзница души. Не жги ее напропалу и не исчерпывай до дна. И помни истину простую. Нас много, а она одна.